Слава Богу. Слава Богу! Я хотел коротко прочитать и порассуждать на некоторых местах Писания. Я бы хотел иначе, это будет книга Деяния, 9 главе, 7 стишка. Люди, шедшие с ним, стояли в оцепенении, слыша голос, а никого не видя. Саул встал со земли и с открытыми глазами никого не видел. И повели его за руку, и прилил его в Дамаск. И три дня он не видел, и не ел, и не пил. В Дамаске был один ученик именем Ананья. И Господь во видении сказал ему, Ананья. он сказал, «Я Господи». Господь же сказал ему, «Встань и пойди на улицу, так называемую Тарс... прямую, и спросил у в доме Тарсанина по имени Савла. Он теперь молится. И видел видение мужа именем Ананию, пришедшего к нему, и возложившего на него руку, чтобы он прозрел это все место. Читая это место в своей жизни, вижу, что если мы не придем до того места в нашей жизни, что мы должны познать, что нам надо молиться, то наша жизнь будет продвигаться. Апостол Павел говорил, по законе я не порочен, но пришел в такое место в своей жизни, где он увидел, что он нуждается в Боге, что он не имеет то, что надо. И когда он встретился с Богом, его глаза ослепели. Он больше не видел этого мира. И так Бог часто делает в нашей жизни, когда мы встречаемся с Богом, Он закрывает наши глаза, чтобы мы вошли в молитву, чтобы мы пробивали это место с Богом. И тогда, когда Он открывает наши глаза, как у Павла шалуха, спала с глаза, Он увидел этот мир обратно, но с другого взгляда. Он увидел его через очи Христовы. И так важно в нашей жизни тоже, что мы как, даже, может быть, как апостол Павел, шли в нашей жизни непорочные вроде бы христиане, но мы должны прийти в место нашей жизни в познание, что нам нужно молиться. Ибо много может на молитва праведника, как говорится, или я был человек, как и мы, он помолился и три дня, но три года не было дождя, и голод был по всей земле. Так часто и на нашей жизни. Когда мы праведные, Бог слышит наши молитвы, и он отвечает на них, и так, как этот апостол Павел он видел, он говорит, Тимофею, я желаю, чтобы на всяком месте возносили молитвы мужа, воздевая руки без гнева и сомнения, чтобы мы так само на всяком месте возносили молитвы, чтобы мы могли перед Богом сказать, Господи, я не сомневаюсь, кто Ты есть, но и так само, Господи, нет гнева в моем сердце. Я могу поднять руки без гнева, я могу поднять руки без сомнения. Знаешь, ты слышишь мои, молитвы, я знаю, что ты придешь на ответ мне, и ты поможешь мне. Анна тоже, она стояла, она жила, она мала очень хорошую жизнь, она приходила в храм поклоняться. Но пришло время, даже ее муж Алкан говорил, не лучше я для тебя, чем десять сыновей. Но она поняла в своей жизни, нет, она поняла, что у нее нема жизни. И нужен жизнь в ее семье. И так само она начала молиться, она начала шепотать губами. И приходили ей и говорили, что ты делаешь? Да какие ты будешь как-то одна из пьяных? Она сказала, моя душа скорбит. Это что молитва делает? Она делает, что наша душа скорбела до Бога. Господи, приди сюда. Не оставайся там, входи в мой дом. Это что делает молитва? И Бог приносит нас молитву скорбящей душой как мы принимали участие сегодня Иисус, когда был в Гесеманском саду, Он говорил ученикам, помолитесь со мной, по бодрости со мной хоть на малое время. Он был Бог, которому мы сейчас молимся. И Он унизил себя, хоть моя душа скорбит смертельно. И Он молился Богу, Господи, так само и мы. Если наш Бог преклонил колени, и смирился до смерти Христовой, то так и мы должны тоже не забывать, что нам тоже надо смиряться и молиться Богу. Вот смиритесь под крепкую руку Божию, и Он вознесет вас. Так само и нас, когда мы смиряемся под крепкую руку, а нет больше смирения тогда, когда мы склоняем наши колени. Апостол говорит, не только склоняйте ваши колени, а и склоняйте ваше сердце, когда вы приходите перед Богом, чтобы молиться. Так само и нас, когда мы склоняем наши колени, мы признаем то, что мы не можем что-то сделать сами. Нам нужен Бог, нам нужна другая сила, которую мы не маем. А гордому не за что молиться, потому что он думает, что все может. А Бог хоть смиряйтесь. Если, как я услышал пословицу, путь вверх есть вниз. Если мы хотим, чтобы Бог возносил нас, мы должны идти вниз на колени, смиряться перед Ним, чтобы Он мог вознести нас. Ученики услышали самую лучшую проповедь, то, что мы часто свираем, то, что мы часто читаем, то, что мы часто преповедем, это проповедь на Городой І И мы слышим, и читаем, и радуемся, мы говорим, какие блажені те и блаженные другие. Но они услышали это, и они не сказали, «Господи, научи нас проповедовать». Они видели чудеса, они не говорили, «Господи, научи нас творить чудеса, научи нас бесов изгонять, научи нас поднимать хромех». Они пришли и сказали, «Господи, научи нас молиться». Потому что от молитвы все происходит. происходит и чудеса, происходит и исцеление, происходит и изгонение, и освобождение. И возносится эти молитвы Богу когда мы на молитве перед Богом, тогда Бог и собирает наши слезы в сосуд. Как Давид сказал, не дай, чтобы ни одна из слез моих упала на землю, но собери их в свой сосуд. Это возрадовало сердце мое, когда сказали, не пойдем в дом Господен. Так и наше сердце, да будет оно радоваться. Когда мы приходим перед Богом и склоняем наши колени, и говорим, Господи, услышь нас. Что мы поняли, что мы пришли до того места нашей жизни, как ученики все пришли. Когда ученики молились, а земля тряслась. Потому что сила Духа Святого сходила. И так и нам. Мы участвуем в трапезе Господней. Нам надо тоже узнавать то, что когда эта трапеза она работает в нас, мы приходим в молитвенное состояние, молитвенный Дух сходит на нас, и мы молимся Богу, чтобы Он делал свою работу в нас. Давайте склоним наши колени и придем к Нему.